Следующий шаг диагностики. Нужно разделить сферы влияния, так называемые. То есть, кто на что влияет. Либо на запуск влияет собственная цепь блока питания, либо вторичная часть. Вот нужно понять, куда. Дальше, за блоком или в самом блоке питания. Нужно снять кренки. Это 78-15 и 79-15. Полностью разгрузим вторичную часть блока питания и посмотрим, как это повлияет на запуск. Если по схеме вот одна кренка, это 79-15, и вот вторая 78-15. То есть у нас останется только цепь обратной связи по напряжению, а вся вторичная часть отключится. Хочу обратить внимание, что кренка, это, по-моему, 78-15, она уже паянная. То есть тот, кто первый раз ремонтировал блок питания, то есть он уже снимал ее, искал. Скинул обе кренки. Латтер лампа 140 вольт, релюшка щелкнула. Давайте подсоединю осциллограф для наглядности. Поехали еще раз на 0. Вот начинается. Есть, стартанул. Давайте покажу. 140. Но все равно многовато. Он при сотке должен стартовать. Короче, что-то тут не то. Емкость по линии минус 24 вольта. Полная норма. Емкость линии плюс 24 вольта. Тоже в норме. Смотрите, что еще обнаружил при визуальном осмотре. Вот в этом вот месте. Не знаю, есть контакт тут или нет. Сейчас тестером промеряю. Это как раз таки цепочка обратной связи по напряжению. Вот это вот сопротивление 470 Ом, которое на землю подтягивает. Давайте. Потому что оно то ли с завода недопаяно, то ли тот, кто паял, недопаял. Сейчас я... И очень-очень слабо держится. Сейчас я попробую сначала измерить. То есть есть там контакт или нету там контакта. Сейчас самое главное не спугнуть. Если это она, раз я так измерением вычислить. Так, значит, смотрите, получается, вот тут и вот тут должно показать 470 Ом. Банан. Нету. Теперь берем в онлайн режиме. Подпаяем. Вот сколько раз убеждаюсь. Визуальный осмотр, это, блин, оно еще и не сильно паяться к нему. О, паяется. Такое впечатление, как будто, знаете, окисленный контакт был. Его на заводе паяли и не допаяли. Так, вот здесь и вот здесь. Вуаля! Ха! Я более чем уверен, что это именно эта гадюка. Так, в онлайн режиме дальше. Надо смотреть, прежде чем что-то искать, паять. Визуальный осмотр. Знаете как? Чем умнее мастер, тем сложнее неисправность. Зацепимся сразу осциллографом. Блин, ну классный осциллограф. Вот кто бы что не говорил. Конечно, тут ДСО, этот самый большой, который там, не помню, как там, 5102 или как там, 5201. Конечно, он будет лучше, базару нет. Но у меня нет необходимости в нем, вот в чем дело. Так, латтер лампа. С Богом. Потихоньку. 30, 40, 50, 60, 70 есть. 70 вольт у нас все запустилось. Ну, 80. Это вот другой базар. Давайте оптимизируем картинку. О, теперь у нас все тихо стоит. Теперь добавляем напряжение. Видим, шим начинает сужаться. Вот это вот оно. Убавляем напряжение. Ну, коль у нас нагрузки сейчас сняты кренки, конденсаторы будут медленно разряжаться, поскольку преобразователь силовой не работает сейчас. Вот такая, пацаны, прикиньте, а. Вот так вот бывает. Перелопатишь полсварки, надо, чтобы она поездила к тебе разок-другой, пока ты ее словишь, зараза. Осталось привести схему в божеский вид, все помыть, запаять как нужно, и будем пробовать запускать вместе с силовой частью.
Пока навожу порядки, заметил тут еще один такой момент. Видимо, по этой причине ремонтировался сварка в первый раз, то есть блок питания ремонтировался. Видите, вот в этом месте предыдущий мастер счищал, тут, видимо, был прогар, и вот соскребал плату, но это все правильно как бы сделано, только после того, как вот эту процедуру сделаешь, нужно было либо хорошо залачить, либо силикон на то место нанести. Вот, была разорвана здесь дорожка, она просто сгорела, ее прошило от коллектора транзистора. Такая немного неудачная, ну даже немного это слабо сказано, неудачная конструкция аппарата. К тому же нахожу, вот сейчас вот когда перепаиваю все это, нахожу еще недопаи. И посмотрел, что сам разъем субмодуля, платы субмодуля, там тоже есть непропаи. Нанес туда флюс, тоже сейчас это все дело пропаяю. То есть имеет место быть окисленный контакт, то бишь ножки окислены, паяются плохо. И на заводе, видимо, когда это пропаивали, тоже была хреновая пайка. То есть не пропаялась. Поэтому для того, чтобы свистоплясок дальше не было, нужно восстановить. И вот так прикиньте, может быть в любом месте сварки. И вопрос, да, на кой тогда ремонтировать эту сварку, если она сегодня тут, завтра там, послезавтра еще что-то, короче, целая история. Сварка полностью уже собрана. Давайте пробуем. Запускаем. Где-то вольт 70-80 она уже должна стартовать. Четко. Вообще нема питань. Так, вывели в норму 220 вольт. И исключили лампу. Минимальное значение тока. Поджиг. Поджиг есть. Поджиг хороший. Давайте крутим ток. Ого. Максимальный ток 200 ампер, и она аж верещит на 200 амперах. Антизалип, кстати, работает, но отключает ток не полностью. Сейчас подрегулирую ток. Отрегулировал максимальное значение по току, и оно составляет 180 ампер. Я бы даже сказал и 180, ну ладно, в принципе норма. То есть как бы недолговременный режим, норма. Поджиг присутствует, антизалип работает. Устал я от этой сварки, пацаны. Ну а всему виной, как вы уже увидели, это заводской брак. И немножко неудачное расположение, разводка платы, там где прошивала в блоке питания, и в плане элементов, да, окисленные контактные площадки. В общем-то, больная сварка, что сказать. Но больная не больная, а сегодня она побеждена. И будет жить, я надеюсь. Ну а на сегодня все. По традиции всех вас приглашаю посетить мой интернет-магазин, ссылка на который в описании под видео, где только достойное оборудование, которое не стыдно продавать и за которое есть кому нести ответственность. Всем пока, удачи, счастья, добра и здоровья.